Доброго дня, я вітаю всіх глядачів нашої програми, які разом з нами відкривають для себе світ здоров'я і краси Зелене планета. Запрошую вас в нашій студії директор мережі Фітоптек Світ Здоров'я Марина Вітальна Сущенка. Доброго дня, добрий день, пані Марина, весна вже практично у розпалі, у розпалі Великий піст. І для когось це час, коли люди використовують його для того, щоб провести максимальне очищення свого організму. Хтось таким чином готується вже до наступного овочевого, фруктового сезону, до того, щоб набиратися знову вітамінів і всього корисного, що нам дає природа, і набиратися так, щоб вистачило на цілий рік. Хтось не дотримується посту, але, тим не менш, це не означає, що організм не втомився після зими, що він не втомився від. Тієї їжі, яка вже максимально знецінена з точки зору саме вітамінів, утримання всіх елементів, які є в, свіжі, в свіжих овочах, фруктах, продуктах, продуктах, які щойно приготовані. Тому, безумовно, очевидними стають і певні проблеми. Не так просто, як я вже сказала, організму з цим всім впоратись. Проблеми, які проступають? Різні. Зрозуміло, але одні з головних це з кишковим трактом, із шлунково-кишковим трактом. Я пропоную нам з вами сьогодні поговорити про це, поговорити про те, як уберегтися, як робити профілактику, чим можна зарадити, чим можна допомогти. Да, это интересная и, наверное, важная тема, потому что по статистике каждый десятый имеет какие-то определенные уже хронические изменения именно со стороны желудочно-кишечного тракта. Уже хронические. Уже хронические изменения. И, соответственно, наверное, нет ни одного человека, у которого не было бы каких-то определенных в течение жизни или дискомфорта или расстройства mm -hmm. или еще как бы с мы с этим сталкиваемся очень очень часто но мы как раз сегодня хотелось бы поговорить как раз о в первую очередь профилактики и профилактики как раз для тех у кого данные проблемы уже есть именно в стадии хронических проблем, но мы как раз говорим не о, если мы будем говорить о гастрите, о гастрите с повышенной кислотностью, с пониженной, если мы будем говорить о язвах желудка, 12-перстной кишки, вообще всех желудочно-кишечных заболеваний, их около 70 или даже там редких, еще там около 200, Поэтому мы на всех, конечно же, остановиться не сможем в течение программы. Но самые основные, то есть мы рассмотрим, это, конечно же, проблемы, которые чаще всего возникают. И особенно возникают в период весеннего, осеннего обострения как раз со стороны желудочно-кишечного тракта. И здесь, может, мы разобьем на несколько таких... Вариантов mm -hmm. на, на под тем, конечно же, прежде всего, первая проблема наша, это проблема, прежде всего, с нашим питанием неправиль, неправильным или Чаще не совсем всего. правильным, mm -hmm. нерегулярным, и, конечно же, проблема, причем это касается как взрослых, так и детей, и, наверное, сейчас количество детей с с проблемами желудочно-кишечного тракта растет, наверное, все-таки с каждым годом. она как раз вот, прежде всего, как раз выходит на первый план, это изъяны питания, наверное, на этом уже не стоит подробно останавливаться. Второе, это прежде всего инфекции, которые есть на желудочно-кишечном тракте. Мы знаем, наверное, очень многие, особенно те, которые сталкивались о том, что если раньше оперировали и лечили те же язвенные проблемы. Сейчас основная, основной процент этих проблем вызвана бактерией хеликобактер, притом эту бактерию первый раз mm -hmm. получили, получили, узнали они еще начиная с 19 века, потом несколько ученых пытались опять ее реанимировать, потому что считали, что в кислой среде нашего желудка как раз никакие yeah. бактерии не могут существовать, а хеликобактер как раз способен существовать, он уже приспособился и приловчился. как уже. раз уже, да, именно поэтому буквально это исследование буквально последних 20, наверное, 25 лет, и поэтому есть очень, в принципе, эффективные уже системы лечения непосредственно там где-то антибиотика терапии уже дополнительно еще компоненты которые пьются мы уже это оставим на Удел у дел врачей, а мы именно поговорим о том. Что мы можем использовать, во-первых, прежде всего для того, чтобы этот хеликобактер не часто подымал свою голову. Тем более детям его до, буквально до 12 лет его очень трудно диагностировать. В принципе, если взрослые делают тесты и довольно, они и результативные, и показательные довольно-таки легко делать, то есть не надо там никакие зонты глотать. Это как раз детский период очень его трудно диагностировать и периодически препараты, которые пропивать для того, чтобы восстанавливать и такую периодическую и противовоспалительную терапию проходить и такую природную, скажем так, антибактериальную. Легкие природные, можно сказать, антибиотики. Что мы можем использовать для этой цели? Э, прежде всего, это можно использовать экстракт пихты. Пихта как раз способна mm -hmm. препарата битель есть. Э, пихта как раз способна э, э, при, припрыгничивать количество вот этой всей патогенной микрофлоры в желудочно-кишечном тракте. Да? Уменьшает, да? Уменьшает, да. Также она обладает и противовоспалительным, и заживляющим эффектом, и отлично себя зарекомендовала. Здесь, конечно же, на еще такой более препарат, о котором многие, многие знают, это, конечно же, прополис. Это такой наш натуральный, природный антибиотик. Взяла просто несколько вариантов. Раньше для этого пили в основном, разводили на прополиса. Сейчас в основном используют водный раствор прополиса. Угу. И вот я специально для тех, кто не любит разводиться, пить, есть даже вариант как раз прополис в капсулированной, в капсулированной форме. Наверное, удобно для тех, кто его пьет, а его желательно пить по, одной, по, по определенному количеству, по схеме 3 раза по в день да, по схеме. И как раз в обед, но ну, не всегда удобно, с каплями ходить на работу или в школу, как раз вариант для того, чтобы пить прополис. Прополис мы знаем, что это очень сильный природный антибиотик, восстанавливающий, заживляющий, и свойства прополиса не, ограни... не ограничены абсолютно. Это из таких препаратов, которые во-первых, уменьшают и количество и хеликобактера, и для того, чтобы потом восстановить именно хорошую работу желудочно-кишечного тракта. Что еще, если есть уже проблема с тем же самым гастритом, если есть проблема с изжогой, с любыми вздутиями, с дискомфортом желудочно-кишечного тракта, чем мы можем помочь своему организму? Прежде всего, мы знаем, что слизистая нашего желудка она очень ранимая скажем так и вот эти все проблемы которые возникают mm -hmm. их нужно так снивелировать, убрать, сгладить, сгладить на нет, скажем так. Да. Прежде uh -huh. всего здесь выходят травы и растения, которые содержат достаточно большое количество слизи, то есть слизиобразующие. Прежде всего это лен, это можно использовать как льняное семя, желательно его э, зава, э, запарить, а потом э, можно его и, и дополнительно еще проварить. Именно в данном случае мы используем лучше не клетчатку льна, а использовать для образования, для образования вот этого слизеобразующего компонента, и как раз отлично использовать для того, чтобы он обладал вот этим обволакивающим свойством, лен обладает, для того, чтобы он восстанавливал. На желудочно-кишечный тракт, как раз использовать, его дополнительно проваривать, дополнительно запаривать. Потому что если мы говорим mm -hmm. о правилах хорошего питания, мы говорим о том, что и в, и в каши первые блюда, и в салаты добавлять семельна, то именно сырое. То в данном случае как раз нужно обязательно добавлять лен в уже в состоянии, чтобы он максимально выделил свое количество слизи. То есть обязательно его нужно или запарить, продержать, или проварить. И еще из таких трав, которые обладают свойством как раз и природного антибиотика, и содержат большое количество слизи, это исландский мох. Мы уже тоже о нем mm -hmm. разговаривали когда-то. И очень хороший сбор травяной, как раз желудочно-кишечный на основе исландского мха. Это желудочно-кишечный чай, но он именно добавлен исландским мохом, mm -hmm. и за счет этого Отлично восстанавливает как раз работу желудочного и кишечного тракта и чаи мы пьем, пользуемся каждый день и буквально заменять, проходить какие-то определенные курсы и в период или интенсивной нагрузки на желудочно-кишечный тракт как раз связанные с теми же какими-то или праздниками, а праздники весенние у нас очень mm -hmm. всегда длинные, и заменять обычный черный-зеленый чай вот такими сборами, потому что мы знаем, что хорошо действует на желудочно-кишечный тракт. И ромашка, и календула, mm -hmm. и зверобой, и бессмертник то есть эти травы, которые мы всегда пьем, используем. Но в данном комплексе как раз усиление идет за счет именно использования исландского мха. Он как раз отлично восстанавливает слизистую, отлично способствует ее заживлению. И обязательно людям, имеющим такие различные проявления, то есть мы говорим прежде всего о гастритах, и мы говорим о, язве, о язвах. Если мы говорим о маслах, также обладают отличным обволакивающим свойством. Единственное, что те же комплексы, те же травы, и особенно масла, они не пьются в период резкого обострения. То есть мы должны уже это угу. более такой восстанавливающий, более профилактический комплекс, который мы должны включать. Из масел на первое место, конечно же, выходит это масло облепихи. Это лидер по зажив, заживлению различных язвы как, вну, как наружно, так и при Притом масло облепиховое, оно наше, карпатского региона, отличного качества, холодного отжима, опять-таки обращать на него внимание нужно всегда. И использовать 2-3 раза в день. Желательно, конечно же, мы уже говорили много раз, масла использовать не только в эти периоды, но использовать каждый день. Тем более, если вы хроник, угу. знаете, что желудочно-кишечный тракт ваше угу. больное место, использовать масла или хотя бы утром ложечку чайную угу. масла. Единственное, масла желательно чередовать, желательно их заменять. Также угу. мы говорили уже о семенах, льнах, льна, масло льна. Также обладает как раз и обволакивающими, и противовоспалительными, и восстанавливающими свойствами. И периодически использовать его и в салаты, и в первые блюда. Но обязательно, конечно же, утром натощак, небольшой глоточек, небольшую ложечку обязательно включать в свой рацион. Нужно обязательно, это довольно-таки результ... результативно, доступно и, ну, можно сказать, по-своему может и вкусно, но однозначно полезно. Из комплекса масел есть такой бальзам, он идет на масляной основе, желудочно-кишечный масла, желудочно-кишечный бальзам масляный. Он также основан на масле льна, на масле тыквы, плюс еще добавлен дополнительно фитоэкстракты трав, которые направлены для нормализации желудочно-кишечного а тракта. Uh -huh. Uh -huh. Здесь комплекс еще из таких препаратов привычных, которые, может, мы знаем. Это что чаще всего используется? Это используется. И картофельный сок, при том, что недавно буквально ученые нашли все-таки эту молекулу, которая еще без названия осталась, которая есть в картофельном соке, которая как раз способствует вот этому заживлению. Мы знаем, что при язвах такие народные рецепты угу. всегда рекомендуют Используют. используют именно картофельный свежий сок. Используется также масло алоэ. Используется также свежий капустный сок. Всегда из таких интересных еще трав сборов отличные результаты для восстановления желудочно-кишечного тракта. Это чага. Чага это березовый гриб, березовый гриб такие Черные наросты, которые мы иногда так тоже встречаем mm -hmm. на березах, их заготавливают специально, измельчают, отличные как раз свойства, у них достаточное количество в чаге своих и дубильных веществ и способствуют как раз и ранозаживлению, и восстановлению работы желудочно-кишечного тракта, именно Нормальный, нормального mm. функционирования. Ну вот про Чагу мне приходилось слышать почти невероятные истории, как действительно люди, которые, особенно раньше, которые жили там в удалении от цивилизации, и приходилось, ну там, не знаю, лесники в конце uh -huh. концов, егери, что буквально, ну действительно какие-то Излечивали, фантастические излечивались, вещи излечивались, да, буквально излечивались все проблемы раны всевозможные, причем даже очень серьезные и заготавливали эти грибы, высушивали, перетирали в порошок и таким образом его сохраняли. Ну, то есть действительно какие-то ну фантастические вещи. очень большой спектр действия от просто какого-то такого заживляющего противовоспалительного, mm -hmm. заканчивая онкопротекторными свойствами. То есть чага очень обширная по составу и очень интересно и уникальная, скажем так многие компоненты которые включены в чагу больше не встречаются ни, ни в одном из uh -huh. известных э, других растений или даже тех, тех же грибов которыми относится uh -huh. чага то есть в других в свойствах уже, уже этих свойств нет других, других растениях. растений поэтому mm -hmm. чага она такая единственная, при том чага э, вот эти наросты mm -hmm. э, они встречаются на очень многих деревьях, но только лишь которые полезны, и, и чага, которая полезна, это только та, которая э, на образовывается, которая на березе, только березовая чага, березовый гриб, только он считается полезным. Все остальные вот эти mm -hmm. наросты они встречаются и на других деревьях, но у они Таких вот этими свойства свойств, у них нет, они этими свойствами абсолютно вот обделены. Ну и чага в очень-очень разных э, используются средствах, то есть и кремы, я знаю, да, есть да, чага. Да, да, они отлично вот ра ранозаживляющие свойства. Да, мы говорим порошок, Мы говорим, чай. да, порошок, как чай заваривается, есть и у нас в капельках для тем, как, когда кому некому заваривать экстрагированного вида, она буквально mm -hmm. 5-7 капель пьется несколько раз в день. Из таких интересных вариантов, наверное, детских. Это желудочно-кишечный такой сбор, который на основе меда, на основе ферментов, он называется полиэнзим, это второй у него номер, как раз для восстановления желудочно-кишечного тракта. Он медовый, довольно-таки вкусный, и, наверное, он, конечно же, подходит и взрослым, но вот он идеален для использования как раз детям, детям. для восстановления mm -hmm. работы желудочно-кишечного тракта, начиная буквально с... С небольшого небольшого возраста и еще есть Несколько таких препаратов, о которых мы уже говорили, то есть и вот трава, которые включены, есть комплекс наш украинский Ренорм, как раз для восстановления работы желудочно-кишечного тракта, и как раз здесь входит и, и листья алоя, и многие эти травы, о которых мы говорили. Есть водно-спиртовый раствор, и вот сейчас недавно они выпустили в таблетированном виде, в таблетированной форме на основе сахарной крупки, он рассасывается, не запивается, как мы обычно привыкли запивать водой, он по принципу гомеопатии под язык и рассасывается. Можно, кстати, угу. вот эту таблетированную форму тем, кто страдает изжогой, носить вместе, вместе с собой в кармане угу. и несколько раз в день, как раз, чтобы не, зас, не забывать рассасывать. Компоненты, о которых мы говорили, еще есть для восстановления желудочно-кишечного тракта в, гастроги, в гастрокалме, это таблетированная форма. И форма гастригеля, это те же травы, те же составы, о которых мы говорили, то есть и льняное семя, и алое, и включен еще имбирь, который благотворно влияет на работу желудочно-кишечного тракта. В таких комплексах, которые восстанавливают, он уже максимально витаминизированный, плюс здесь еще добавлено небольшое количество ферментов, э папаина mm. и бромелайна, плюс еще здесь добавлено лактобактерии для восстановления именно работы желудочно-кишечного тракта пробиотики. Форма, которая гастригеля, геля в форме именно вот этого комплекса, он действует по принципу скорой помощи, по принципу внутривенного укола и буквально какие-то боли, дискомфортное состояние он снимает в течение 10-15 минут. То есть по скорости всасывания, как раз здесь специально разработанная Такая, такой состав и схема, он всасывается, в течение двух минут уже попадает он в кровь, и mm -hmm. соответственно в течение 10 минут уже какие-то дискомфортные состояния он начинает плавно убирать, сглаживать и вос, восстанавливать потом уже работу непосредственно и ферментных, и противовоспалительные, комплексы, плюс еще что-то стоит сказать, если мы немного коснемся тему здорового питания, и того, что нужно применять. Но здесь нужно сказать о том, что мы не применяем данные, данные средства в период как раз обострения. Это проростки в, различном вариа в различных вариациях. Вот с собой просто взяла, захватила, захватила свои такие весенние варианты. Это у нас... это, ваше, проростки. это то, что вы да, делаете дома? Да, это проростки пшеницы. Это вот небольшие, небольшие проростки, где-то им полтора, полтора суток. То есть максимально витамино-минеральный состав, максимальное количество всех полезных и микроэлементов. И просто в зерне, даже если мы используем и варим те же самые каши, притом проращивается и можно проращивать абсолютно, можно сказать, любые крупы. То есть проращивается зеленая гречка. Проращивается пшеница, mm -hmm. проращивается овес, проращивается горок, соя, нут, то есть большое количество бобовых. буквально всех, бобовых, все зерна, все вот которые есть, которые попадают, ну, если мы говорим о гречке, она должна быть, mm -hmm. понятное дело, зеленая, не жареная. Для меня, например, mm -hmm. открытие этого года стало проращивание как раз семечек. И очень интересные, mm -hmm. вкусные как раз вот... И семечки, не знаю, насколько их тут видно, может Попробуем взять, показать? показать. Да. Это проростки семечек просто Отличный подсолнуха. Это, это семечки это подсолнуха. С, семечки подсолнуха. Можете рискнуть попробовать? По может, вкусу не случится по, сам вкусу, по вкусу напоминает он семечку, когда мы ее свеже-свежесорванную, когда да. мы берем. Проращивается и семечки подсолнуха Проращиваются семечки Притом они очищенные Проращиваются mm -hmm. семечки тыквенные Отлично они прорастают Притом тыкву мы можем использовать Также именно mm -hmm. про, когда мы очищаем Проращиваем именно вот эту очищенную Проращиваются семечки кунжута Это как раз способ восстановления Работы желудочно-кишечного тракта И по идее как раз такие считаются суперфуды максимальное количество всех полезных веществ и микроэлементов как раз содержит и довольно таки приятно в питании, особенно когда хочется чего-то такого свежего ну, да. зеленого есть, есть вкус, действительно чего-то вот свежего вот этой вот зелени которая еще на самом деле не успела приобрести тот очень насыщенный вкус, когда уже много солнца, когда уже много тепла, а вот именно вот такой максималь... первый... Максимально полезный И завтрак Если мы говорим о тех же Проростках пшеницы Если кому-то может в таком виде Неприятно не, не кушать Всегда можно чуть-чуть подсушить измель... Измельчить Или спрятать где-то в каше Или в салате Из вариантов, которые на проростках делаются Очень многие, наверное, мамы знают И кормили еще детей, которые были Помладше толокном Сейчас толокно набирает да. определенную свою популярность, потому что действительно Опять. толокно и в данном случае толокно ячменное, потому что мы как раз рассматриваем проблему желудочно-кишечного тракта. Что в данном случае как толокно готовится, как его потом использовать? Это ячмень проращивается, потом высушивается и измельчается. Получается непосредственно. Уже толокно, которое мы используем, можем использовать и вместо каши, для приготовления различных. И первое блюдо можно положить, и возможно на основе толокна какой-то соус придумать, сделать добавление с теми же зелеными частями. Именно в данном случае толокно ячменное как раз и подходит нам для всех, у кого есть проблемы с желудочно-кишечным трактом, и которые его хотят нормализовать и восстановить есть очень очень много видов и пшеничная mm -hmm. жить не то всего большое количество различных видов но это как раз хорошо как сказать забытая но сейчас вот получившая вторую молодость и продукт который является нашим наверное все таки более привычным к нашему каждодневному питанию рациону и использовать его mm -hmm. ну, нужно и важно как раз каждый день. ну недаром говорят все новое это хорошо забытое старое. вот действительно я вспомнила из своего не знаю своего ли детства, но во всяком случае из детства моего ребенка я название толкну очень да, хорошо помню. Мама только тоже сейчас. мама тоже говорит вот моя, что ну, да. кормили э, в этот самый вас как раз не, какими то непонятными сейчас очень модными различными кашами и смесями, у которых иногда очень страшно просто читать состав, потому что думаешь, mm -hmm. а точно ли можно этим ребенка кормить, ребёнка, да. Ребенка кормить, да. Поэтому можно использовать, начиная с детского возраста, для того, чтобы как раз и профилактика mm -hmm. будет вот этих всех mm -hmm. желудочно-кишечных проблем. Я дякую вам за сегодняшнюю зустріч, надзвичайно швидко збіг час, але як завжди інформативно і як завжди багато корисного, багато важливого. Сподіваюся, що все це стане в нагоді нашим глядачам. Дякую, здоров'я. Дякую і вам, що ви були разом з нами. Слідкуйте за своїм здоров'ям і отримуєте від життя максимум задоволення. Хай щастить в ефірі. Побачимось.